Даже половину. Давай, погнали. Давай, вас Давай, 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 давай. Хлыщи. Наливаем на всякие пожарные масла. Сейчас он за дизели должен, по идее. Друг кольца. Но ну, я думаю, это не кольца. Все-таки это больше похоже на клапан. Исходя из того, что у нас в блоке нормальное масло, там нет солярки, значит, сама поршневая живая. Наверное, все-таки это клапан. Есть такие мысли. Ну, сейчас нальем туда маслицы хорошего растительного. Рост нефть называется. Синтетика пол, бля. А, у Саша говорит, с пола синтетика. Вот. Да. Сейчас мы ее туда хлюпнули. Как заведем. Нет, как я говорю, это, блядь, я Сразу ли это не реклама? Для лочителей подходит. Он не для всех. Не для всех. Просто у Саши есть там знакомый в магазине. Они ему по спецзаказу. Я у вас покупал в Старопольском крае. У него везде знакомый во всех магазинах. И там ему специально по спецзаказу налили в Роснефти офигенного масла. Рост нефть. Загружай. Поехали. Нет, ты сейчас загрузи, подожди, поехали. А, ты загрузил давно уже. Ну-ка, дубль два. Стартуем. Поехали. Ну, поднялось. Поднялось, но не настолько. Все-таки это... Если бы это были чисто кольца, было бы 30. Судя по тому, что у нас 20, но ну, на 5 атмосфер поднялась, кошка песенная кольца. Это клапан. Запись, а настыли. Став... Да. Нажимай. О, пошла, пошла. Да на дизелит, Саш. Она просто на масле дизелит. Все. Поэтому у меня компрессия. Ничего подобного там не, не прибавило в жизни. Все? Все. Что это не было доказать? Клапан. До свидания.